Разведчики, всем привет! Добро пожаловать в новый выпуск с переводом комментариев иностранцев. Вы наверняка удивлены, поверьте, я тоже. Формат немного изменился, также изменился принцип создания видео. Долго продумывал концепцию, готовился к этому. Идея нового формата мне понравилась, надеюсь, она понравится и вам. Так что желаю вам приятного просмотра и поехали! На одном из каналов было опубликовано забавное видео. Снято оно было по мотивам нашумевшего испытания нашего буревестника. По версии автора видео, буревестник проходит под кодом SSCX9 Skyfall. Это очень странно, поскольку SSCX9 это кодовый номер американской экспериментальной установки с ядерным двигателем. Skyfall дословно переводится как небопад или падающее небо. Бытует мнение, что это название буревестник получил благодаря песне Skyfall, которая начинается со слов «This is the end», что переводится как «это конец». СМИ же окрестили нашу ракету как Impossible Missile, что дословно переводится как «невозможная ракета». Данное название вытекает как следствие из пропагандистского клише, что русские никчемный народ, типа «мы, американцы, не смогли, русские тем более не смогут». Кроме этого, есть и другой вариант – Flying Chernobyl, что переводится как «летающий Чернобыль», очевидно. Тут западные СМИ скорее тащат скелет своего шкафа, в частности, СМИ США. Их подобная разработка действительно могла стать летающим Чернобылем, поскольку их ядерный двигатель оставлял за собой просто невероятный шлейф радиации. В целом, смысловая нагрузка видео стремится к нулю. Видеоряд состоит из фотографий, картинок от нейросетей, кадров из презентации президента России, естественно. Воображение поражает вот эта версия ядерного реактора, сгенерированная нейросетью. Нейросеть, видимо, вдохновлялась в этот момент болидом Anakin Podracer. Помните из фильма «Звездные войны», не помню какой эпизод, там маленький парнишка участвовал в гонках, вот такая вот штука с двумя этими большими турбинами, вот это и есть тот самый подрейсер. Вот, я думаю, нейросеть вдохновилась именно этим. На этом кадре другая версия двигателя, которая почему-то похожа на фильтр от пылесоса, внутри которого горит лампочка. То есть сначала нам показывают какой-то невероятно сложный объект, а потом, пожалуйста, вот такой примитивный взгляд на строение ядерного реактора. Также в распоряжение автора попали фотографии производства буревестника. Обратите внимание на размеры изделия. Даже в пусковом контейнере и на постаменте изделие гораздо ниже роста человека. То есть там вот как раз человек стоит. И на фоне его можно, в принципе, видеть размеры. Это как раз говорит о том, что в буревестнике очень компактный ядерный двигатель. А вот как раз та самая разработка американцев. В простонародье именуемая Плутон. Но если быть точным, то это как раз та самая SSCX9 или просто Project Pluto. Это название проект получил не в честь одноименной собаки из мультфильма Уолта Диснея, а в честь Плутона, бога подземного мира в римской мифологии, типа аналог греческого Аида, что-то плюс-минус. Мы же знаем, как американцы любят давать своим поделкам устрашающие названия, особенно своим учениям, на которых могут легко устрашающе утонуть в болоте. Бытует два мнения касаемо того, почему американцы отказались от этого проекта. Основное — это радиация. Еще есть мнение, что это был очень дорогой проект. Насчет дороговизны, нет, то, что он был дорогой, это я охотно верю, и, скорее всего, действительно было так. Я сомневаюсь, что это было бы фактором для американцев, чтобы отказаться от этого. На самом деле, кроме радиации, было еще несколько причин. Этот двигатель издавал просто дичайший шум и очень сильно вибрировал. А самый главный недостаток этого двигателя виден вот на этом слайде.
по пропорциям относительно человека мы можем прикинуть его примерные размеры. Размеры этого двигателя таковы, что ракета, которая бы летала на этом двигателе, была бы размером с нормальный такой самолет. По примерным расчетам, опять же той же нейросети, американская ракета должна была быть примерно на пару-тройку метров короче вот этого самолета. А это вам не кукурузника, а вполне себе стратегический сверхзвуковой бомбардировщик. На этом краткий обзор видео закончен. Кто хочет посмотреть видео целиком, перевод видео в предыдущей публикации. Для тех, кто смотрит на YouTube, для вас ссылка в прикрепленном комментарии. А теперь переходим к изучению общественного мнения иностранной аудитории. В этот раз мы используем мою новую разработку, конечно же, секретную. В общем, листать комментарии я буду не как обычно, да, там была запись комментариев, и они один за одним просто листались, прокручивались. Вот, здесь они будут по комментариям я буду переходить в заданном порядке, то есть они не в том порядке, в котором они появлялись, а я сгруппировал их плюс-минус по смыслу, вот, чтобы сохранить динамику. Вот, поэтому не знаю, как получится, но, в принципе, давайте посмотрим. Сейчас посмотрим, короче, истеричные, как истеричные, эмоциональные, скажем так, комментарии. Представьте себе все новое жилье, школы и новую инфраструктуру для бедных, обнищавших русских людей. И все это исчезнет в клубах дыма. Если они могут создавать ракеты с ядерным двигателем, почему они не могут остановить маленькие беспилотники, которые разрушают их инфраструктуру и убивают их солдат? Если бы Россия тратила на свой народ столько же, сколько на создание оружия и разрушения, русские люди имели бы все, что хотели, и были бы самыми счастливыми на земле. Обидненько же, казалось бы, да? Обидненько. Но с другой стороны, а давайте посмотрим, а какая мотивация у этих людей, да? То есть, почему они бьют в больное, то есть как будто, знаете, только российские солдаты погибают от беспилотников, и только российская инфраструктура разрушается беспилотниками. Подождите, американские солдаты точно так же, в принципе, погибают от всего что угодно, то есть от засад, от беспилотников и так далее, то есть от ракет и прочего, то есть. Но почему-то, видите, акцент именно на российских. Да просто потому, что человека просто тупо ему стало обидно до чертиков, что он решил, что типа он может себе позволить такие, мягко говоря, не очень красивые вещи, да, такие манипуляции. А все почему? Потому что ему стало обидно. А что ему могло стать обидно? Очевидно, что явно не видео, которого мы там провели краткий обзор. Вот. Если вы его смотрели полностью, то видели, что оно явно не пророссийское, а даже закидывает некое зерно сомнения в существовании такой ракеты. Скорее всего, человек прочитал топ залайканные комментарии под этим видео и увидел, что очень много людей поддерживают Россию против Запада. Ему стало обидненько. Честно говоря, в какой-то степени я их понимаю. Единственное, не понимаю, зачем они опускаются до такого . Очевидно, истерика. По-другому не объяснить. Сейчас, еще один очередной интересный комментарий. Тоже пытается человек бить в больное место. Он выйдет из строя так же, как и все, что сделано в России. Последняя неудача произошла с роботом несколько дней назад. Тут мы можем показать вот такое видео. Давайте узнаем, насколько безопасно жить вместе с роботом. Посмотрим, остановит ли робота стеклянная входная дверь. Твою мать! Бро! Ты чё, блядь?
Чё творишь-то? Стой! Как у него вызвать диспетчер задач? Как мы видим, не существует страны, где роботы были бы настолько идеальны, что прям вот действительно был бы повод высмеивать неудачу с нашим роботом. Да, везде они, в принципе, с ошибками, потому что, ну, это реально сложный механизм. Если взять, допустим, даже самое простейшее, это беспилотное такси, то у них даже с этим проблема. Хотя ну, мы объективно даже не паримся. КамАЗ что-то делает, там вроде как, не знаю, насколько эффективно, неэффективно, но да, ну, слушайте, я программист, я плюс-минус примерно понимаю, насколько это сложные системы, и что настолько, сколько, в принципе, непредвиденных моментов возникает, просто даже на простейших каких-то тестах, что ты просто физически не можешь предусмотреть ничего. А вот эти вот нейросети и искусственный интеллект, их значение очень сильно преувеличены, потому что они на самом деле это просто математическая функция, которая подбирает более-менее вероятный результат. Все. Погнали дальше. У американских ученых была та же идея в 1950-х годах, и они даже построили прототип с дальностью полета 100 тысяч миль с 6 ядерными бомбами, способными распространять радиацию по поверхности противника при движении со скоростью 6 Маха, но он был отменен, поскольку он был вреден для стран-союзников. Вот тут тоже такой человек, конечно, это он собрал вообще все в кучу. Посмотрим, что ему пишут. Так. Вы имеете в виду атомный бомбардировщик? Это нечто другое, хотя принцип схожий. Его испытывали американцы NB-36H и советские Ту-95 LAL. Программа была прекращена из-за опасений падения на территории США. Еще один чувак пишет, его отменили, потому что они уперлись в стену, чувак, никогда не летали, никогда не проходили испытания и распространяли радиацию сильнее, чем Чернобыль. Весь проект потому так и не дошел до стадии рабочего прототипа, был провалом, хватит нести чушь. Ну, в принципе, дальше уже читать нет смысла. Что человек, во-первых, тут наврал? Во-первых, вообще у американцев ничего не доходило до летающих прототипов. Был самолет с ядерным реактором, но это был самолет, который просто имел на борту ядерный реактор. Летал он за счет обычного, ну, обычных этих турбовентиляторов, господи. В общем, обычных двигателей самолетных. Блин, из головы вылетел он это название. Тогда еще не было турбореактивных, были другие немножко. Ну, в общем, не суть важно. В общем, летал он за счет обычных двигателей. На его борту просто находился ядерный реактор. Они изучали влияние этого ядерного реактора на обстановку, то есть на пилотов, на электронику и так далее. Вот. Ракеты у них вообще никогда не было, то есть в них вообще ничего не летало, абсолютно. Вот, никакие про 6 тысяч, про 6 махов, про 100 тысяч там миль, это вообще-то, это человек фантазирует абсолютно. Так, погнали дальше. Разве НАСА не планировало отправить ракету в космос, используя для этого небольшие ядерные взрывы? Если с точки зрения планировали, не планировали, тогда у нас французы первые высадились на Луну, потому что еще Жюль Верн, господи, вспомнил Жюль Верна. Французы же сняли самый первый фильм «Полет на Луну». С этой точки зрения французы тогда высадились на Луну, ведь они же планировали, они же фильм сняли. На самом деле, планировали ли НАСА, не знаю, насколько они планировали, но разработки такого двигателя велись. Но ничего даже близко не летало с этим двигателем, поскольку там что-то у них тоже пошло не так. Короче, ну прикиньте, ядерный двигатель, да, ядерные взрывы, у тебя там такая большая тарелка, и под этой тарелкой взрываются мелкие, то есть происходят мелкие ядерные взрывы.
а ты над тарелкой летишь, как бы, ну, кому такое будет интересно? НАСА было, насколько я понял, они были как бы так, типа, смотрели просто, наблюдателями были в этих экспериментах. Потом, короче, они это все закрыли, потому что, как я понял, это было бесперспективно. Вот, ну, сами подумайте, кому охота сидеть жопой на ядерной ракете, где там взрывается что-то. Как будут двигаться Voyager 1 и Voyager 2, если это считается новой идеей? Опять же, вот очередной американец или не американец, но, в общем, иностранец, у которого тоже все смешалось в голове. Voyager 1 и Voyager 2, они двигались по инерции. То есть, грубо говоря, запулили, они туда летели по инерции. Ядерными были у них реакторы, но, опять же, реакторы в кавычках, потому что по факту там реактора не было. Там был просто, грубо говоря, кусок радиоактивного металла, к которому прилепили специальную штуку, которая из тепла вырабатывала электричество. То есть, называется, по-моему, элементы Пельтье, что ли, термопара еще, по-моему. Нет, термопара, господи, у меня сейчас в голове смешалось. В общем, небольшое количество, ну как небольшое, там, килограммов 50, наверное, там, это какого-то радиоактивного металла, я уже не помню точно какой. Он медленно, у него шел этот распад, и он выделял тепло. То есть там не было никакой реакции, просто распад. И он выделяет тепло. И это тепло за счет элементов превращалось в электричество. Все. Там не было никакой реакции, никакого реактора, никакой цепной реакции. То есть человек вообще путает абсолютно. Вот. И это, собственно, сейчас будет очередной комментарий. Вот. Что произойдет с реактором, когда ракета взорвется? Радиация. И этому гражданину отвечает: На войне меньше всего беспокоишься о безопасности своих врагов. в точку. Если россиянам удалось внедрить такую технологию, то удивительно, что они сначала используют ее в военных целях, а не в спутниках, а это означает, что Путин будет искать любую возможность отогреть ее в Америке. Опять же, в спутниках мы использовали, ядерные реакторы не использовал никто на самом деле. Вот. Но в спутниках мы использовали что-то близкое к вот этой теме. Я не нашел информации, что именно мы использовали, но мы использовали какую-то технологию, которая вот основана на радиоактивных там каких-то моментах, потому что были спутники военные, которые работали за счет, там, не знаю, термоядерной реакции, не термоядерной реакции, просто распада. Ну, в общем, чтобы компенсировать недостаток солнечной энергии, вот, если, допустим, спутник работал в тени от Земли, когда Земля закрывала Солнце, как раз вот использовался какой-то реактор, господи, назовем это реактором, фиг с ним, вот, и были такие спутники, их было достаточно много, СССР был чемпион по количеству таких спутников. Эти ракеты, возможно, смогут летать вечно, но в отличие от атомных подводных лодок, их можно обнаружить по радиоактивным выхлопам, и их будет легко идентифицировать. США разработали ядерные ракеты в рамках проекта «Орион» и не нашли в этом особого применения. Вот, кстати, это очередное заблуждение. Орион — это вот как раз та программа, которая в рамках которой разрабатывали двигатель ракетный для НАСА, где НАСА участвовала. Это вот был Орион, то есть когда вот эта вот тарелка с ядерными взрывами под ней, там туда-сюда, вот, это вот как раз Орион. И как бы, опять же, вот, как они любят носиться со своими спутниками, которые типа все видят, на самом деле крылатую ракету спутник, если и увидит, то мельком и даже не поймет наверняка, что он ее увидел, потому что
Во-первых, спутник летит очень высоко, быстро, и вся вот эта сигнатура ракет, ну, крылатой ракеты, она на фоне естественного тепла Земли, там максимум он ее на Северном полюсе может разглядит, и то я сомневаюсь, что над Северным полюсом спутники летают, потому что, ну, объективно, чем там делать, то есть они каким-то боковым, возможно, зрением, там, ну, зрением, в общем, там, боковыми какими-то этими, то есть там заденут, и то, вот, поэтому, опять же, ну, они любят носиться со своими, преувеличивать значение своих технологий. Миниатюрная атомная энергетика. Мало кто понимает, насколько серьезно это изобретение. Нет сомнений, что Россия достигла вершины технологий. Вива Россия! Вот, таких вот комментариев первые истерички, наверное, начитались, и вот потом. Поздравляем россиян с созданием такой продвинутой системы, которая может принести пользу людям в долгосрочной перспективе. Представьте себе, что эту двигательную установку можно поставить на самолет. Самолет, который может летать бесконечно. Боже упаси, такую установку ставить на самолет, который еще будет летать бесконечно. Чем отличается ракетный двигатель от двигателя самолета? Ракетный двигатель запустился и либо просто выработал топливо, либо взорвался вместе с ракетой. То есть у него нету функции остановки. Поэтому ракетный двигатель, он проще, чем самолетный двигатель. Фантастически, что российским ученым и инженерам удалось разработать это оружие для своей защиты. Я считаю, что очень хорошо, что эта великолепная ракета может летать так далеко. Возможно, теперь грязные крикуны, поджигатели войны и сторонники фашистов НАТО в Лондоне, Берлине, Париже и Америке немного успокоятся. Или, возможно, вы хотели бы попробовать русскую сигару? С уважением, из Восточной Германии. Факт первый. Таблицу Менделеева создали русские, они разбираются в материи. Факт второй. Русские были первыми в космосе, они разбираются в ракетах. Факт третий. Россия была первой страной, которая развернула гиперзвуковую ракету и применила ее в бою, они разбираются в передовых материалах. Факт четвертый. Россия строит самые шустрые летательные аппараты, спорно разбираются в аэродинамике. Объедините все это вместе, и не должно быть никаких сомнений в том, что они смогут разработать первую крылатую ракету с ядерной установкой. Любые сомнения — это просто копиум. Кстати, новое слово «копиум». Так Россия не должна использовать ядерный реактор из-за потенциального радиоактивного заражения, но НАТО может использовать снаряды с объединенным ураном в Боснии, Ираке, Иране и так далее и причинять неизмеримые страдания людям, гражданским лицам, которые вынуждены продолжать жить в этих местах, сильно загрязненных радиоактивным объединенным ураном? Я не знаю, злая Россия или нет, но я точно знаю, что НАТО и Запад – зло. Я живу здесь. Интересно, где здесь? Где все загрязнено или где НАТО? США создали свою ракетную программу благодаря Вернеру фон Брауну и остальным немецким инженерам, приехавшим сюда после войны. На самом деле, большая часть послевоенного прогресса в США произошла благодаря умным инженерам и ученым, приехавшим из Европы. Теперь, когда иммигранты больше не хотят приезжать, мы будем свидетелями все большего и большего количества достижений зарубежных стран без реакции со стороны США из-за отсутствия талантов. На протяжении многих лет славному Западу не удавалось создать гиперзвуковую ракету. Запад также чрезвычайно зависит от российского ядерного опыта и помощи, когда дело касается ядерных топливных стержней и ядерных батарей. Технологии российской космической программы во многих отношениях превосходят и надежнее. Вот вам и высокомерие, и самопредательство Запада. Как вы думаете, откуда Китай взял все свои технологии в вышеперечисленных областях? Действительно, откуда Китай это все взял, а? Ух уж эти китайцы. Россия всегда была на шаг впереди США. Вот почему Запад их ненавидит. Давай, Россия, продолжай надирать задницы. Ну вот, а потом начитаются вот таких вот комментариев. Естественно, у них пердак разрывает, а они начинают там вот такие вот обидные нам комментарии писать. Это настоящее оружие. Подделкой была «Аврора», предположительно гиперзвуковой самолет, настолько секретный, что его никто никогда не видел. После того, как русские ракеты «Кинжал» начали использоваться в бою, выяснилось, что США даже не построили простую ракету, не говоря уже об «Авроре», но они распространяли фейковые новости и документальные фильмы,
как если бы они это сделали. Итак, что делать, если ты лжец? Вы обвиняете кого-то во лжи. Кстати, мне любопытно. Когда Трампу хватит глупости утверждать, что русские украли эту технологию у Америки? Кстати, ну, сейчас, я думаю, Трампу немножечко не до этого. У него другая проблема. Эта ракета представляет собой большой прорыв с точки зрения ее двигателя, и западные СМИ пытаются уничтожить ее название, хотя если бы это сделала западная страна, они бы это регулярно хвалили. Я помню, как 19 лет назад, когда Путин анонсировал гиперзвуковую ракету, западные СМИ, такие как BBC и CNN, высмеяли это. Какой забавный мультфильм сам по себе. Угадайте, над чем они больше не смеются? Теперь, когда стало известно о новых ракетах с ядерным двигателем, западные клоунские СМИ предпочитают держать язык за зубами. Да, действительно, пишет, что 19 лет назад это не ошибка перевода. Ну, я думаю, наверное, просто ошибся, наверное, где-то 19 лет назад мы точно о таком не заявляли. Это так жалко, что североамериканской террористической организации приходится придумывать свои милые кодовые названия для каждого типа российских самолетов, подводных лодок, кораблей, ракет и так далее. Еще хуже использовать что-то из фильма о Джеймсе Бонде. Нами правят дети. Просто назовите это так, как это называют русские. Такой отстой. Есть ли у нас похожие кодовые названия НАТО для израильского оружия? Очевидно, что такое оружие делает что-либо стратегически неважным. Это отсылка к этому, к украинским фортецям. Когда это до нашего штурма они стратегически важные, после нашего штурма стратегически неважные. Ну и после удара орешником, да, тоже все становится стратегически неважным. Очень хорошо протестируйте все это, Россия, и позвоните Грете Тунберг, уже с ума сошла. Много тепла за секунды из России с любовью. Ну, вот и все. К сожалению, без косяков не обошлось. Надеюсь на ваше понимание. Сильно не ругайте. Монтажом выправлю. Ну, вот, будет ляповато. Ну, в следующий раз я доработаю программку и будет все чики-пуки. Ну что, коллеги, на сегодня все. Спасибо, что досмотрели этот выпуск до конца. Напишите в комментариях, что думаете по теме, как вам такой формат. Следующая явка в субботу. Так что, если понравилось, поддержите лайком, подпиской. Увидимся в новом выпуске.